Здравствуйте! В эфире программа «Якутия Лайв». С вами Сергей Михедов. Ни для кого не секрет, что Якутия богата природными ресурсами. Промышленность региона преимущественно ориентирована на добычу сырья. 90% всех российских алмазов, 24% золота добывается именно у нас в регионе. Основные отрасли промышленности, которые есть в Якутии, это цветная металлургия, угольная промышленность, производство строительных материалов, лесная и деревообрабатывающая промышленность, машиноремонт, легкая и пищевая промышленность. О том, как себя чувствует промышленный комплекс региона в условиях санкций, а также какие промежуточные итоги года можно подвести, мы поговорим с министром промышленности Якутии Максимом Терещенко. Добрый вечер, Максим Викторович. Здравствуйте. Максим Викторович, как по-вашему угольные компании справляются с санкциями Запада и все ли перестроились на работу с нашими восточными партнерами? Нельзя сказать, что история была простой. То есть пришлось всем подключиться, и я скажу, что мы делали это с пониманием важности поставленной задачи, что нужно решить вопросы с поставками ТМЦ, запчастей элементарно, основного оборудования. К сожалению, многие партнеры отказали в тот момент элементарно даже от поставок оборудования, которое было законтрактовано, даже оплачено, находилось на территории нашей страны. Но справились, это прошло, и есть определенный эффект. Но самое главное, что компании, не только угольные, для себя поняли, что с такими проблемами можно справляться. Да, меняется логистика, надо перестраиваться. Но простых времен, наверное, у нас мало было, да, поэтому... И сегодня мы, уже встречаясь с какими-то новыми, может быть, даже трудностями, понимаем, то есть не оцениваем как проблему, а ищем новые решения. Поэтому сегодня компании угольные не только работают и ставят новые рекорды, развиваются у нас, строят заявленные объекты промышленные, а самое главное, набирают людей, потому что многие пытаются инсунации различные проводить. Наши компании развиваются, набирают людей, готовят людей из местных кадров. Но я напомню, задать вопрос гостю программы можно в прямом эфире по телефону в Якутске 42 14 39, или по номеру горячей линии в мессенджере WhatsApp +7 914 235 05 02. Не могу не отметить работу Восточного полигона, или как его сегодня называют, БАМ и Трансип. Проект обретает высокую значимость для страны, а Якутия получает роль стратегического игрока на Востоке. Как сегодня обстоят дела с экспортом и какие планы по его наращиванию? Восточный полигон действительно значимая транспортная артерия, и ее роль повысилась, что раньше мы считали для себя как основополагающее это железнодорожное направление, но сегодня и Кузбасс, и многие другие регионы, а самое важное, наверное, что и другие отрасли промышленности на нем акцентируются. Мы в Якутии изначально, я напомню, что еще 70-е, 80-е годы развитие, опять-таки, угольной промышленности тесно было связано с тем, чтобы поставлять добываемую продукцию партнерам на Восток. Поэтому Восточный полигон для нас родной, он понятный, но сегодня приходится бороться даже не за миллионы, а по сути за каждый состав, за каждый вагон, который будет уходить с нашей продукции. И очень важно, что понимание роли наших предприятий есть и в федеральных органах власти, поддержка необходимо оказывается от российских железных дорог. И что, если говорить об экспорте? Сегодня экспорт идет, и когда мы говорим, например, угольная промышленность, по итогам 10 месяцев у нас показатели сопоставимы уже с итогами прошлого года. То есть, напомню, прошлый год 31 миллион тонн, и в этом году эти показатели уже превышены. Что важно, что за этим опять-таки рабочие места, это значит, что бюджет получит запланированные налоги, а значит, те социальные обязательства по зарплатам, учителям, врачам, по рабочим местам, строительству школ, садиков, они будут выполняться. Поэтому работаем сегодня над расширением рынков, то есть, да, надо поставлять эти объемы. Работаем по каждому, и с железными дорогами Якутии, по каждому ЖД-составу, которые идут от наших грузоотправителей. Отрабатываем по морским портам и смотрим на расширение рынков, видим новых для себя партнеров, в том числе по Индии. Думаю, верю, что это давно планируемые отношения, они все-таки будут выстроены, и объемы производства у нас в Якутии увеличатся.
Ну вот на фоне общего снижения в промсекторе Дальнего Востока почти на 5%, Якутия показывает очередные рекордные результаты по добыче энергоресурсов. Есть ли уже прогнозы по добыче угля, нефти и газа на следующий год, и за счет чего конкретно планируется нарастить показатели? Вы сказали о наших друзьях на Дальнем Востоке, о наших соседних регионах. Не люблю говорить о минусах, а на самом деле пожелал бы, чтобы вот в оставшийся месяц небольшим наши и дальневосточные регионы, и другие все-таки добились как минимум не снижения показателей, а даже прироста к прошлому году. Потому что мы живем в одной стране, да, мы живем на Дальнем Востоке, мы всегда друг за друга горой, поэтому пусть у всех все получится. У нас действительно рост, который обеспечивают наши промышленники, обеспечивает команда Александра Сергеевича, главы республики, потому что мы должны обеспечивать синергию работы компании, взаимодействие с гражданами, нашими работниками этих производств и органов власти, оказывать полное содействие, продолжая даже просто устранением всех возможных барьеров, которые могут возникать на пути развития наших производств. Если говорить о показателях, видим, что, я уже сказал по углю, по итогам 10 месяцев мы приблизились к 32 миллионам тонн угля. Это уже больше показателей прошлого года. По газу, надеюсь, что сила Сибири набирает обороты, мы достигнем плановых показателей, которые ставим на этот год. По нефти однозначно уже понятно, что будут превышены объемы прошлого года, это было 17 миллионов тонн. Мы приблизимся и возьмем, я думаю, высоту 18 миллионов. И есть план уже на следующий год, но об этом сейчас чуть позже. Да? По золоту ждем очередной рекорд от наших компаний. Компании видят, производство развивают. Поэтому цифру пока не буду говорить, объясню почему. Да? Более 40 тонн точно у нас будет. По лесу, кстати, пиломатериал уже, благодаря инвестору, который зашел. Если вам будет интересно, тоже дополнительно поясню, у нас тоже будет прирост. И по ряду других показателей. Почему не хочу сделать акцент на следующий год, вы уж простите, но хотел бы пригласить и вас, и ваших телезрителей на форум, который состоится 15-16 декабря. Большое мероприятие. Будут вопросы, обязательно о них расскажу. Кстати, про форум хочется узнать, насколько нам известно, это была ваша инициатива. Расскажите об этом форуме, что будет на нем, кто приедет, какие гости. Спасибо за внимание. Да, мы 15-16 декабря при поддержке главы республики Арсения Сергеевича Николаева и его участии, сразу скажу, что подтвердили участие руководства Роснедр, это федеральная организация. По сути, все это у нас, любая промышленность начинается с геологоразведки. У нас есть подтверждение от руководства Росгеологии. Я буквально вчера общался с департаментами Министерства природных ресурсов Российской Федерации. У нас приходит подтверждение от руководителей ведущих университетов страны, кто хотел, потому что у нас один из блоков посвящен вопросам подготовки кадров. И подтверждают наши первые руководители крупнейших, средних наших компаний, которые работают у нас на территории. То есть это подчеркивает значимость. Название форума у нас понятное, и которое очерчивает и вектор, который мы будем следовать, промышленность и геологоразведка Якутии сквозь столетия. Что хотел бы отметить? Обязательно уделить внимание вкладу многих поколений якутян, тех людей, которые отдали своей жизни, да, и посвятили их, соответственно, развитию и геологии, и промышленности нашей республики. Обязательно отметить текущее состояние этих направлений, не забывая про науку и кадры. Опять-таки, понимая, что кто бы что ни говорил, но самое ценное — это человек, и именно человек сегодня обеспечивает эти рекорды. Наш человек, наш якутянин. И обязательно свериться и обозначить приоритеты развития. И важно, что не на года, а по сути десятилетия. Я надеюсь, что будут именно предложения на следующее столетие. Важное решение в год столетия нашей республики. Я поэтому анонсирую это мероприятие. Спасибо вам за внимание. Будут и важные исторические факты, новые вехи, новые рекорды. Мы однозначно отметим людей, которые сегодня вносят уже вклад. У нас будут объявлено о новых почетных званиях, наградах по линии министерства, которые мы в этом году, в юбилейный год, учреждаем для республики.
Но, наверное, анонсов пока хватит. Ну, очень насыщенная программа уже, Да. да. И будут, конечно, подписаны важнейшие соглашения, опять-таки, для развития нашей республики. Обязательно посетим, ну и осветим. Спасибо. А что касается импортозависимых ресурсов на территории региона, как Якутия прорабатывает вопрос поставки сжиженного газа в дружественные страны? Понял. На самом деле здесь движение идет и по сжиженному углеводородному газу, пропан-бутан, и по направлению связано сжиженный природный газ. Что на сегодня? Буквально на той неделе у нас состоялась поставка от компании ЕТЭК в Киргизскую Народную Республику, ну, в Киргизию, соответственно. Помимо этого есть налаженные уже связи, да, и рассчитываем на развитие уже наших партнеров, это поставки и Монголия, и Китай, соответственно, ну и, конечно же, наши регионы. По сжиженному природному газу все помнят о поставках в Монголию, но прорабатывается сегодня в связи с вводом нового моста в Амурской области поставки, развития их в Китайскую Народную Республику. И это тоже очень важно, потому что необходимо понимать логистику, понимать затраты, в том числе и временные. И мы очень активно здесь ведем работу по проектам. У нас уже выходит с документарной фазы по разработке проектно-сметной документации новых производств сжиженного природного газа. Поэтому здесь объемы будем только увеличивать. Уникальные природные богатства, конкурентное преимущество Якутии. Власти региона делают ставку в развитии республики на добывающую промышленность. А какие возможности есть у Якутии для несырьевого экономического развития, как вы считаете? Я приведу хороший пример. Это летом, в День металлурга, мы посетили, когда с главой республики, Алданский район и побывали на производстве, на новом производстве, простым языком скажу, да, вагонов для перевозки сжиженного природного газа. Это производство организовано у нас в республике. Мы с Василием Шимохиным прошли по этому производству, то есть показано от стадии, то есть это возможность производства, ну, то есть как раз востребованной продукции, да, более чем перерабатывающей, а такие конечные, понятные истории для нашей страны. Сегодня дефицит с этими вагонами, а у нас развивается и производство, вы сказали об экспорте, а еще и как эффект, да, создания таких вот вагонов. В начале этой недели, напомню, у нас началось, до этого была опытно-промышленная эксплуатация, производство, например, топливных пеллетов. Мы не говорим, мы делаем, мы не рассказывали промежуточные фазы, но отмечу, то есть вот один из эффектов форумов, который у нас проходит в стране, как раз в 2021 году было заключено соглашение с инвестором компании Starway. Прошла модернизация производства, обновлен завод в Витиме, это Ленский район, установлена пеллетная линия, ну и модернизация производства. А немаловажная история – это перенастройка организационных и технологических процессов. То есть пришел и инвестор с управленческими хорошими компетенциями. То есть, соответственно, у нас увеличивается производство пиломатериалов для нашей республики, и оно будет очень серьезным. То есть наша продукция будет расширяться. Я надеюсь, и сегодня, что нас слышат, в том числе крупные сети, магазины, которые будут использовать эту продукцию в наших районах. И вот как раз пеллеты. Пеллеты для наших людей. Вот, ну, к примеру, мы сравниваем по Нижнему Бестяху. Там сегодня эта продукция стоит порядка 20-25% дороже, чем будет реализовываться с нашего завода. То есть это выгода и для наших котельных, которые могут переходить на это топливо, и выгодно, самое главное, для нашего человека. Но все-таки пеллеты, они будут востребованы там, где нет газа, естественно. Да, то есть ну, будет сопоставимым практически по затратам для каждого дома. Ну вот насчет роста промышленности, вот по деревообработке, по производству древесины, говорит ли это о том, что цена на древесину снизится? Это может быть происходить только в каких случаях? Снижение себестоимости, а оно происходит при увеличении объемов. То есть как минимум это окажет сдерживающий эффект на цены. Ну, да, плюс это заставит тех конкурентов, которые многие годы пытались диктовать их на нашем рынке, уже появятся значимые конкуренты. В начале года вы заявили о работе Фонда развития промышленности, получивший самую большую субсидию в стране, более 200 миллионов рублей.
Какие сегодня он показывает результаты, есть ли спрос на услуги этого фонда? Да, это тоже эффект, и причем Восточного экономического форума 2021 года. Тогда Александр Сергеевич договорился с Мантуровым Денисом Валентиновичем, это министр промышленности и торговли Российской Федерации, что такой фонд будет в республике создан. Но самое главное, это не просто создать очередное ООО, да, НКО. Еще раз, мы не стали при этом тратить дополнительные средства, мы создали на базе уже действующей организации, чтобы средства не уходили на очередного директора, там, главного бухгалтера, то есть это тоже очень важно. И были выделены средства нашего региона, 100 миллионов рублей по линии федеральных органов власти, нашего Минпромторга, 173 миллиона на, простым языком, да, на приобретение оборудования нашими компаниями и 13 миллионов на гранты для субсидирования процентных ставок. Что это за средства? То есть мы уже видим, что сумма его софинансирования 286 миллионов, ну, приближается к 300. Для чего? Основная сумма это наши перерабатывающие компании, наши, я имею в виду, те, которые работают в Якутии, ну, например, вот завод «Привлек», да, то есть, который и по производству вагонов, или наши металлургические предприятия, например, Жатайский завод, или завод «Восход», например. Ну, я как бы, кто знает, да, понимает, это наши лесоперерабатывающие производства, наши ювелиры, огранщики, вот мы недавно с ними мероприятие проводили, они могут привлечь эти средства фонда до 50 миллионов рублей на приобретение новых станков и оборудования. Под, если соответствует условиям, 1%. Таких процентов ни в одном банке нету, то есть, по сути, взять во временное пользование эти средства и их вернуть. И 13 вот эти миллионов рублей они на возможность субсидировать кредиты. В начале года, я напомню, ставки резко взлетели, а здесь до ставки рефинансирования можно вот эту разницу субсидировать, то есть выделять средства, чтобы снизить влияние на компании и позволить вот эти оборотные средства направить на закуп сырья, закуп нового оборудования и так далее, и так далее. Поэтому сегодня интерес есть, уже воспользовались ювелирные, например, у нас компании, строительные на субсидирование кредитов, ряд строительных организаций, которые производят строительные материалы, сейчас рассматривают возможность приобретения станков, то есть там сумма от 50 до 100 миллионов рублей оборудования. Наша лесоперерабатывающая организация тоже сегодня готовит документы подать. То есть вот такой небольшой список, кто интересуется и кто уже воспользовался этими возможностями для роста производства. Тема кадров и занятости очень важна. Как отразились санкции на работе предприятий по их трудоустройству? Есть ли такое, что предприятия закрывали, ну или вообще сворачивали какое-то производство? Ни одного случая в промышленности республики и геологоразведки не было. И будем предпринимать все меры, чтобы влияние санкций было минимальным. Наверное, правильно скажу так, да, кто-то видит для себя проблемы, а кто-то возможности. Ну, для республики это возможности. Мы можем и должны развивать новые производства, то есть заводить новые и компании, которые будут заниматься геологоразведкой, заводить на создание новых. Ну, вы спросили о местных кадрах, да, то есть если не против, вот Госкомзанятости серьезнейшую работу проводит, мы стараемся содействие оказать, уже трудоустроено, еще раз, год-то не полный, да, то есть там более 10 тысяч человек. Самое важное, еще раз, это наши местные якутяне, которые получают работу, более половины это молодежь. Основная масса составляет молодых людей, мужчин, состоявшихся специалистов, люди, которые получили новые квалификации, жители сельской местности. Очень хорошо здесь нам содействие оказывает проект «На вахту-14». То есть они очень активно ведут профориентационную работу на местах, многим предлагая ознакомиться. «На вахту-14», «На вахту РФ». Тоже обозначали его на форуме на Дальнем Востоке. Поэтому у нас есть вакансий, их несколько тысяч в промышленности. Внимание на сайт Госкомзанятости и Минпромгеологии Республики. Работа в республике есть. Месторождение Кючуйс на аукционах стало настоящей золотой жилой для инвесторов. Победитель определен, задачи поставлены. Как сегодня развивается проект и при чем здесь Устьянский газопромышленный кластер? Вот здесь поясните. С удовольствием.
Вчера состоялось совещание, проводил министр развития Дальнего Востока Чекунков и Александр Сергеевич Николаев, наш глава республики. Очень подробно обсудили. На следующей неделе планируем с первым заместителем председателя правительства Бычковым Кириллом Евгеньевичем вылететь в Усть-Куйгу, посмотреть на месте. Почему? Потому что кючурский кластер, Устьянский его называют, да, он связан не только с развитием производства, но и с развитием территории. Для того, чтобы эти объекты реализовать, нужны дороги, нужно строительство. Ну вот вы тоже вчера это обсуждали, сейчас я с вами, а у меня заместитель участвует в совещании с Росатомом и МинЖКХ по строительству атомной станции малой мощности, строительство линии электропередач, соответственно, развитие вот этой инфраструктуры, это причальные стенки, железнодорожные пути в Нижнем Бестяхе, все с этим связано. Но развитие территории – это новые рабочие места, люди, то есть это строительство жилых домов для них, это развитие рядом инфраструктуры. Вот мы как раз ездим, посмотрим по поводу школ, по поводу детских садов, понимаем, должны быть места отдыха для людей. То есть это еще раз, любое развитие промышленности, появление новых предприятий – это развитие территории конкретного города, конкретного села. Вот, к примеру, опять с Кючурским кластером связано. Сейчас отрабатываем вот по льготам для добычи олова, чтобы у нас производство набирали. На ручье Терехтях работает наш первый резидент арктической зоны, компания Янолова. Просто смотришь на поселок, да, где они сегодня работают, кадры, когда они прислали, что они провели этим летом. Даже элементарно убрать металлолом, который накопился как советское наследие там. Сразу по-другому вот подрастающее поколение видит этот поселок, свое родное место, да, где они живут. Рядом у нас есть новые месторождения олова, месторождения золота, редкоземельных металлов. В плане по добыче стоит, чтобы более 10 тонн золота было, по олову 5000 тонн. Сейчас вот, кстати, ну, если интересно, тоже на эту тему проговорю, чтобы не заострять. Еще раз, развитие любого этого кластера, развитие территории – это рабочие места для наших людей. Ну, вообще, насколько мы знаем, у министерства есть 2 промышленных кластера, еще и Алданский. Что это за проект, ну и какую выгоду от него может получить население Якутии? Именно об Алданском промышленном Да, именно кластере. про Алданский. Не так давно проводили стратегическую сессию. Что это такое, когда собираем людей, обладающих необходимыми компетенциями в области логистики, железных дорог, автомобильных, энергоинфраструктуры, это энергетика, линии электропередач, это газотранспортная инфраструктура. Люди, которые занимаются проектированием газовых, например, тех же сетей, либо промышленных объектов, руководители крупных предприятий, муниципалитет, вот глава Алданского района активную позицию здесь занимает, за это ему отдельное слово благодарности. Мы сели и разложили по шагам, вот сейчас на днях уже этот план как раз вот будет утвержден по развитию этого Алданского промышленного кластера. Что это такое? И причем он охватывает территорию даже больше, чем только Алданского района. Мы понимаем, вот буквально вчера сверялся с компанией «Селегдар», которой нужен объем поставок газа. Соответственно, мы получим несколько тонн дополнительно золота от них. Компания «Полюс Алдан» буквально 2 недели назад сверялся с руководителем. Опять-таки, приход газа для них – это новые тонны золота. Да? Соответственно, рабочие места, налоги в наш регион, в нашу Якутию, в эти муниципалитеты. Опять-таки, железорудные месторождения. То есть, когда мы приводим туда газ, мы снижаем себестоимость, и, соответственно, эффективность работы наших предприятий возрастает конкурентоспособность на мировом рынке. Это и на нашем внутрироссийском обязательно. Да? Газ везде прошло. То есть, у нас еще эффект для Алданского промышленного кластера развития в Ленском районе месторождения Отрадненского, которое относится к Ленсгазу. То есть у нас появится наша республиканская компания, которая будет заниматься не только транспортировкой, а станет значимым игроком на рынке добычи газа. Потребность алданского газового кластера до 4 миллиардов кубометров. Это месторождение его может, соответственно, объем с доразведкой поставлять, отрабатываем с «Газпромом», чтобы поставлять в село Сибири и, соответственно, эти объемы получать в Алданском районе. Помимо этого, это Неревринская ГРЭС. Возможность перевода 2 новых энергоблоков на газ, это порядка 700 миллионов кубов. То есть это только небольшие эффекты, а помимо этого производство СПГ, бутан-диола и другие производства.
Ну вот как раз-таки о газоснабжении. Как сегодня проходит строительство третьей нитки магистрального газопровода Кызылсыр 84 километра. Госдума поддержала финансирование якутского объекта. Какие работы были проведены? Спасибо, что и эту отрасль затрагиваете, это направление. На самом деле, буквально в четверг и в пятницу мы с генеральным директором Сахаторснефтегаз, нашего, наверное, ключевого оператора газотранспортной системы республики, с Алексеем Засимовичем Молодезниковым, проехали вдоль трассы, и сегодня и развивается, ну и скажем, инфраструктура, которая идет вдоль магистрального газопровода, то есть это по развитию дорожной сети, это проложена просека, соответственно. Когда я был уже, там у нас есть направление и по федеральным средствам, по республиканским, то есть вот только по федеральным уже 13 километров трубы и сварено, и уложено. Уже за эти несколько дней, вот мы сегодня с ним уже сверялись, с утра, например, не могли довести из-за дороги, ну, потому что температуры до этого не были такими низкими, какими мы привыкли, да. Завести трубу уже 4 километра, например, в район Мостакского месторождения, Мостак завезено. Объемы идут, люди работают. Сверялся с дефектоскопистом, подошел, говорю, так, без гендиректора, что с браком? Брака нет. На эти несколько десятков уже, то есть объем уже там за 20 километров, да, брака нет. А работают наши местные люди, то есть, которые развивают, то есть, свои компетенции. Это будет высоко, и сегодня уже, да, и будут высоковостребованные специалисты. Даже элементарно сегодня они сделают по 6 стыков в день, сваривают. Но руководство компании установило дополнительные премии. То есть если будет 7-й, ну, люди говорят, будет сложно, но я думаю, мотивация нормальная. Поэтому свои обязательства республика обязательно выполнит. Самое главное, что это надежность газоснабжения более чем 450 тысяч людей. Вот и еще о газоснабжении. Якутия объявила о завершении программы соцгазификации в этом году. Сколько домов удалось подключить по программе? И значит ли это, что в этом году программа будет завершена и все, и больше не будет работать? Мы не заявили о завершении, потому что, я думаю, сейчас это слово, услышав, многие начнут переживать. Мы сказали о том, что план по социальной газификации в этом году выполнен. То есть у нас стояла задача, она была и в послании главы республики, обеспечить более чем 2000, ну конкретно 2041 домовладения. За этим стоит, соответственно, такое же количество семей, гораздо больше людей. Так вот, уже подключено на сегодня, мне чуть позже справка будет, более 2100 домов. Это наши люди, к ним сегодня наконец пришел газ. Самое важное, что благодаря этой программе стали решаться многолетние проблемы, связанные с дефицитом газа. То есть, когда вроде бы у соседей есть, но в связи с диаметром, с давлением трубы, мощностью АГРС, пунктов, да, газовых, люди не могли подключиться к трубе. Сегодня в Мархе праздник практически каждый день, то есть по минимум десяток семей, у которых приходит каждый день газ. Пригородный. Точно так же происходит в наших улусах. Я вот отмечу улус-лидер, это Чурапчинский наш район. Они обеспечили более чем трехкратное, я думаю, Степан Анатольевич, наверное, до 4-кратного успеет довести. То есть, опять-таки, что за этим перевыполнением? Конкретные люди, у которых кардинальным образом в лучшую сторону изменяется жизнь. То есть у них по-другому будет восприятие, да, то есть, потому что решается главный вопрос. Дома становится жить в Якутии комфортнее. У нас остается буквально пару минут. Вот последний вопрос. Поговорим о развитии Арктики. Тема, ставшая новым горизонтом для укрепления географии заинтересованных стран. Есть ли перспектива, основания, что Якутия с ее богатыми ресурсами может стать стратегическим игроком по наращиванию присутствия России в Арктике? Однозначно, учитывая масштабы и потенциал наших и арктических районов в том числе. Вот вы сегодня затрагивали тему Кичуского кластера, ведь он встроен в программу, стратегию развития Северного морского пути. Вчера обсуждали развитие морского порта Найба у главы республики, напомню, и федерального министра. И есть тоже здесь полное понимание, поскольку он глубоководный, что он тоже нужен, а это новые объемы и так далее. У нас много участков, и там присутствуют ключевые инвесторы. Вот пример приведу, например, Сургутнефтегаз, Роснефть. Роснефть работает на шельфе, на побережье, и арктической зоне работает Сургутнефтегаз. Это потенциал выявления и развития газовых и нефтяных месторождений. Вы знаете, есть Новотек, но я думаю, у нас будет своя история.
Максим Викторович, благодарю вас за исчерпывающую информацию о развитии нашей промышленности. Желаю вам успехов в вашей работе, но нашим промышленным компаниям еще больше добычи, производства, соответственно, улучшения качества жизни якутян на родной земле. Спасибо вам. А самое главное, вы правильно расставили приоритеты, чтобы человеку в Якутии жилось лучше. Спасибо. На этом выпуск программы «Якутия Лайв» подошел к концу. Меня зовут Сергей Михедов. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем, чем живет Якутия.